Привет, друзья! Сегодня мы будем собирать Лего Дупло паровозик, да, Матвей? Да. Ты умеешь собирать? Смотри. Смотри, какой такой большой. О, а он с циферками, да, там паровозик, кошечка там, девочка, мальчик. И смотри, еще есть эти. Киска большой. Большая киска? Да. Здорово. Б. 1, 2, 3, 4, 5. Циферки, ты знаешь, да, уже циферки? Да. Давай его, может быть, откроем, и тогда уже начнем собирать? Да. Давай? Открывать? Помочь тебе? Да. Давай, помогу. Ой, а у нас тут скотч. Скотч. Скотч? Да, скотч. Ой. Скотч нужно отлепить. Не открывай. Не открывается. Вот, смотри, открывается. Все открывается. Сейчас мы его... Вот, смотри. Там паровозик. Там паровозик, да. Там бумажечки, инструкции. Давай вытащим его. О, какой большой. О, где? Б. Там Б. Мальчик, где? Мальчик. Ты там. Давай, помочь тебе? Давай помогу. Смотри, тут картиночка есть. Там мечта. Как он должен собираться. Смотри, есть... Давай смотреть по картинке. Смотри, они все должны быть разные. Там нету чего. Зеленый самый главный паровозик. Вот он. Папа, нету чего. Чего? Чего нет. Чего нету? Ничего нет. Ничего нету, да, пустая коробочка. Давай посмотрим по инструкции, может быть. Детали, а там детали. Детали достанешь? Там мама, там мальчик. Там мальчик, да. Мама. Мама мальчика. Да. Смотри, давай я тебе помогу, смотри, собрать паровозик. Вот он, смотри. Вот, видишь, уже почти получается. Здорово. А как он здесь должен крепиться? Вот так, наверное. Вот, смотри, уже почти получился у нас паровозик. Там мальчик. Открыть пакетик. Открыть пакетик, а там мальчики, да? Давай, держи. Кубики. Пиши. Кубики. А вот крыша для паровозика, смотри. Смотри, вот крыша для паровозика. Нет. Она должна открываться. Вот, смотри. Смотри, какой веселый паровозик получился. Баба, мама, папа, не кубики. Смотри, Папа, не паровозик. паровозик, вот он, держи. Смотри, какой паровозик получился. Но его еще нужно прицепить к другим частям. Давай прицепим его вот сюда. Смотри, соберем длинный паровозик. Смотри, его нужно присоединить. Ой, а как он присоединяется? Вот так. Кубики вот еще, смотри. Не кубики. Кубики, да. Смотри, вот возьмем зеленый и синий. Смотри. Вот у нас получается какой паровозик. Тю-тю. Да, ставь давай на него этот. Кубики, циферки ставь. Не надо ломать, ты ставь на него. Вот так. Бери. Хорошо. Помочь тебе? Циферки сможешь поставить? Да. Давай, смотри, где у нас один? Нет. А- Твои. Папа, мама. Смотри, вот один. Один. Потом ставим 2. Да. Потом ставим 3. А сверху у нас должна быть крыша. Вот такая. Смотри. А 2. А потом... Не, а потом будет 4. 3. Где у нас циферка 4? 4 вот. Ой. Давай вот это поменяем. Поставим циферку 4. 7. 5. А где 5? У тебя, наверное, 5. Давай посмотрю я. Дай, открою. Да. Отцепляй, а покажи мне. О, 5, да, 5. Вот он. Прячем там. Не, вот сюда рядышком ставь его. Ставь рядышком. А вот циферка 6. Нет, нет. Вот так вот поставим. А вот смотри, вот. А где 6? Вот 6. Вот здесь должна вот эта зелененькая стоять. Это. Вот так. Нет, не будем. Дай. Это. Не будем. Почему не будем? Кубики. Смотри, его надо же собрать, чтобы он такой был. А вот здесь будет наверху сидеть кошечка, смотри. Кошка один. Кошечка сидит наверху. Вот, смотри. Видишь? Вот такая киса сидит наверху. Давай собирай его.
Дай. Смотри, большой. Лев, лев. Ись. Ой, ись. Киса сидит наверху, да? А там еще, смотри, есть девочка с мальчиком. Где они? Вот они. Вот они. Вот они, да. Папа, гадаю. Вот здесь. Давай. Лети. Давай 4 поставим и 5. Ой. Вот, смотри, 4, 5. Ой, не получается у меня. Смотри, 5 и 6. А здесь... А вот здесь, смотри, тоже крышу давай сделаем. Нет, я. Сам будешь делать? Да. Ну, давай сам. Мне кубики нужны. Давай, тебе кубики нужны, конечно. Кубики? Да нет, бумажку. Какую бумажку? Вот эту? Да. Ну, давай. Папа, где? Ты сам будешь разбираться? Ты большой мальчик? Вот, папа, смотри, там сойка. Солнышко. Ой, а зачем ты порвал? Ой. Порвалась? Порвалась бумажечка? Детик садиком. Там, Это детский садик? да. А давай соберем до конца паровозик, давай? Нет, И нет. покажем ребятам, что у нас получилось, давай? Давай. Смотрите, ребята. Смотрите, ребята, какой красивый паровозик у нас получился. С кучей кубиков, да? Да. Здорово, да? Да. Тебе нравится? Да. Классно. Один. Ну давай сам собирай. И посмотрим, как получится. Тебе помочь? А крышу наверх забыл поставить? Крышу? Да. А где крыша? Посмотри. Вот, ставь ее наверх, эти кубики. Нет? Нет? Нет. Папа. Вот сюда, смотри. Вот здесь ставь их. Вот так. Давай, и следующие кубики собирай. Нет. А ты мальчика посадил на крышу? Мальчик на крыше сидит? Мальчик у нас и девочка стоят здесь, да? Рядом с паровозиком. Паровозик чух-чух. Там. И мальчик с девочкой. Там. Там поставим. Мальчик. Посадишь мальчика или девочку туда? Девку. Девочку посадишь. Умница. Мальчик. И мальчика тоже-то в кабину, да? Пускай они вместе управляют паровозом. Да. Здорово, слушай. Смотрите. Ребята. Смотрите, ребята, да. И папа. Давай, упала. Папа, мне. Садись сюда, я тебе сейчас помогу. Папа. Чух. Чух-чух, да. Паровозик чух-чух. Вот, поставим. Поставил. А еще рядом два кубика поставь. Один. Один. Где один? Вот. И еще один. Ставь еще один. Вот там. 4. Циферка 4 у нас получилась, да? Где Оп, упал. Смотри. Ой, не даем. Не даем. Папа. Не поставил, да? Вот теперь поставил. А вот еще циферка 7, смотри, у нас есть. А это циферка 5. Поставим один. Смотрите, ребята. Ой, ребята. А где ребята? Ребята спрятались в кабине паровоза, да? Где ребята? Вот они, да, доставай их. А киса сверху сидит. Отвернулась от нас киса, да? Вот. Вот она, дай я покажу ребятам кису. Дай? Да. Да, вот она какая киса у нас. Какая киса, да, получилась у нас? Давай, Смотрите, попалась. ребята. Ты вставай вот сюда. Ой, упал. Упал. Закрываю. Закрываешь. Доставаю. Достаешь. Не, а ты достань девочку с мальчиком просто, и все. О, достал. Здорово. Смотрите, ребята. Смотрите, ребята. Паровозик. Паровозик, да? Вот Везет. это. Паровозик везет кубики с циферками, да? А циферки какие? 1, 2, 3, 4. Ой, а смотри, какие ты поставил. 1, 2, 3, 6 и 4. И вот циферка 7 вот стоит еще у нас. Нет, поставлю здесь.
Там поставишь? Да. Будет катать паровозик. Поставишь мальчика в кабину? Переливать буду. А вот здесь, смотри, нам нужно еще поставить кубик. И крышу поставить. Давай? Нет, не поставлю. Не поставим. А почему? Сам. Сам будешь ставить. Молодец. 1. Затычка. Вот она. Вот она 1. 4. 3. 4, да. Это циферка 4 у нас. Вот она. 9. 9. 9, да. Здорово. Все собрал. Все снял? И пал. Упало. Где? Вот она. Это 8. Это циферка 8, да, у нас. Вот и пала. Упала. Циферка 5 упала. 1. 2. 3. Папа, 2. Оп. Смотрите, ребята. Вот такой вот классный паровозик у нас получился. Смотрите, на нем циферки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. На нем сидит киса. Вот такая кошечка киса. Есть маленький мальчик и маленькая девочка, которые тоже хотят, наверное, управлять, да, паровозом? Сидит. Желтую. На оранжевой будет сидеть киса. Я знаю. На оранжевой, да. Папа, и будет синий сидеть, будет зеленый сидеть. Не будет на синий сидеть, не будет на зеленый сидеть, будет на оранжевый, да? Да. Здорово, классный паровозик. Тебе понравился паровозик? Катать. Да. Синий. А это лишний. Катать. Поставь его наверх, на крышу. Вот туда. И посади туда кису. На нем, пускай на кубике сидит киса. Высоко-высоко, да, пускай? А? И достану кису. Не достанешь кису? Достал кису. Достал. Ой, и потал кису. Ой, поймал. Поймал. Поймал кису и посадил ее на крышу, да? Не получается? Вот, все, получилось. Вот, отломил. Папа, сама твой поводик. А ты посади ее вот так, кубиком просто посади ее и все. О, поймал. Поломал. Ну все, говори ребятам пока-пока. Пока, тата. Пока, ребята, а мы будем дальше продолжать играть, да? Да. Все, пока-пока. Ребята, пока-пока.